Всем привет, ребят, с вами Серега, и я играю игру, не знаю, как называется, но как пацаны. Стас, Подожди, это кто это, король? Кончик твоя девушка, у меня никто не сможет зайти в мой замок. Эта игра, ну так сказать, экстремальная. Yes. Ко мне же замок короля ключик. Нет. Yes. Так, может, что? 50 будем? Мало. Я сниму 2 ролика. Это отправлю и сниму еще раз эту игру. Мне нравится. Ой. Вот это, давай, да. Вот так, нажимаем. Вот, я не знаю, как-то. Ну, последний. Последний.
О, накопляю. Так. Последний. Это со мной я Серега, и всем пока.